Привет, ребят! Еще один видосик, смотрите. Значит, вот ерунда такая. Задние колодки, когда берешь не оригинал, а заменитель, у них есть такая ерунда, что они болтаться начинают. То есть вот так вот колодка болтаться начинает. Это вот эти вот ушки болтаться, гремит, то есть на кочках. Вот эти вот ушки у них чуть-чуть немножко короче. Вот она, это ушко, которое встает в паз, в саму скобу. Вот, то есть ее вот, ее просто берем сварочкой, навариваем. Не фокусируется никак. Вот. Навариваем и шлифуем. Можно напильником, но я что-то болгаркой думаю, шлиф машиной точнее. Вот, сейчас покажу. Вот так вот оно. Вот, как вот встает. И вот в этих вот местах оно начинает болтаться. Сейчас вот старую принесу. Старую, которую еще не сделал. Вот. И ставим ее сейчас. Вот она, смотрите. Вот она, видите, хождение. То есть сейчас пошевелю. Вот она. Вот он. Слышно? Вот этим самым. Вот он. Там небольшой зазор. И вот она на ходу прям бывает. Гремит страшно, звонко внутри, в салоне слышно. А вот так вот их чуть-чуть наваришь, как здесь вот я наварил это уже, то есть я не раз делал, навариваешь и все хорошо, пропадает звон, все это, все четенько. Так что вот, ребята, пользуйтесь, всем спасибо.